Всем привет! Начал подшипник в помпе либо в генераторе. Как можно точно определить источник звука? Там воет он сильно, но на видео, наверное, там плохо слышно. Вот обычный стетоскоп медицинский можно купить в аптеке. Так. Железный прут. Так, надеваю стетоскоп. Прут прислоняю к генератору. Так. А стетоскоп к пруту. Ну вот отчетливо слышно, что вой идет с генератора. Так, теперь к помпе. Ну, в помпе такого нету. Подшипники немного шелестят. Так, слышно, как клапана стучат. Так, а если трамблер прослушать? Так. А в трамблере слышно почему-то, как бьет искра. Не знаю, должно так быть. Как проскакивает искра. Это, видимо, от бокового электрода к центральному. То есть наоборот, от центрального к боковому. Там-то минимальный зазор, в принципе-то, должен быть. Может, это неисправность. Такого не должно быть, наверное. Но это нужно разбираться. Так, ну если нет стетоскопа, то в полевых условиях там на скорую руку можно все это прослушать также обычной палкой. Она прислоняется к помпе, там, к генератору, к ролику, к натяжному. В общем, и в принципе можно понять, откуда идет там звук. Конечно, не так хорошо к стетоскопу, ну, в принципе. Ну, в следующем видео разберу генератор, покажу, в каком состоянии подшипники, ну и что там в нем гудело. Все, всем пока.